Ну что? Итак, время 12 ночи, а я отправляюсь в рентал, чтобы взять оборудование на съемку. Погнали! Идем в рентал фото. Я затарился оборудованием. Я говорю, слушайте, а на что там получилось, оценочная стоимость? Они такие, ну, у вас там на 800 тысяч. Я такой, нормально, погнали снимать. Я выехал, время без 10-8 утра, и все по классике. Если у вас есть проект, в котором 1000 мелочей, то что-то вы обязательно не учтете. Перед выходом я вспомнил, что не подготовил, не распечатал договоры на авторские права с актерами. Я, значит, сел их делать. 20 минут у меня ушло на их изготовление, и когда я их отправил на печать, естественно, я узнал, что чернила в принтере закончились. Встреча двух миниводов на Эльбе. Это Тим. Это его миник. Он тоже not normal, поэтому мы загрузили его вещи. Сейчас поедем. Операция Тетрис. Закрывается? Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me. Мы уместились. Давид говорит, что машина вместительная. Cannot I get off to the thought of proving everyone wrong? I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down. У нас первый привал. Мы уже на полпути. Raining now, I keep making sound. Go another round. Джипинг тур. Can't stop me now. Ой, не могу. Ой, вот это приключение. Ехали и наконец приехали. Мы добрались до локации. Сейчас будем быстренько все ставить, чтобы застать дневной свет и в потемках тут не кидать провода. Первый у нас день без актеров, второй день у нас приезжают актеры. Веранда дома, там, собственно, заповедник. Первый день мы снимаем техническое. На предварительно подготовленное место мы установили очаг. Ну что? Вот, собственно, главный герой уже в действии. Первый розжиг. Мы с энтузиазмом взялись за дело, ну и это реализовали. Я очень надеюсь, что наш гриль вас не только вкусно накормит, но и продолжит вас ласково обогревать своим теплом в течение всего вашего вечера. Доброе утро. Мы вчера сняли первую смену. У нас тут небольшие траблы с интернетом, его местами нет. Но зато есть возможность насладиться такой прекрасной природой. Скажи мне, что самое сложное в работе гафера? Поспать. Сколько спит гафер? 2-3 часа в сутки. Ну хорошо, хоть не в неделю. Сегодня был праздник. Сегодня спали около 6 часов. Вот это наш боевой кулинарный арсенал, состоящий из 8 предметов. За моей спиной главный герой проекта Камин Гриль Рудер, который у нас в центре внимания 2 дня. Готовим сейчас к приезду актеров. 2 камеры у нас работает сейчас в этой важной подводке. Как вам вчерашний съемочный день? Супер.
Нравится сниматься? Нет, ну, немножко не мое, у меня все-таки производство мое, вот, но интересно было, опыт хороший. Да, ну вы хорошо, отлично справились вчера. Так, у нас вот такое решение образовалось. Как хорошо, когда рядом производство. Да? Ты доволен? В шоке? От дождика навес. Ну что, мы переходим к съемке основного ролика. Вообще это, конечно, прикольно, когда есть люди, отвечающие за каждый участок производства. Оператор, гафер. И мне остается только снимать бэкстейджики и следить за тем, чтобы воплотилось все так, как было задумано. Здорово. Бездельничают. Стоп, снято! Кончен бал, гаснут свечи. У нас главный гаситель свечей. Ну как ваши ощущения, героическая семья? Спасибо вам огромное за организацию, полное вовлечение в процесс. Просто, ну, мне кажется, совместными усилиями. Конечно, конечно. Но плов еще надо.